Доброе утро. Я вот нахожусь в Германии. Вчера летел через Шереметьево в Дюссельдорф. Прилетел в Дюссельдорф. Э, Здесь довольно строго. Для того, чтобы въехать в Германию, мне понадобилось особое приглашение. Мне понадобилось разрешение от полиции Германии на въезд. Я предоставил тест ПЦР, документы и гарантию того, что я буду находиться минимум 5 дней на карантине, после чего снова сдам тест ПЦР. И вот сегодня я нахожусь в доме у Франца Эк, который выделил мне вот эту комнату. Здесь, по сути дела, один из его кабинетов, куда поставили кровать для того, чтобы я мог прождать этот пятидневный карантин. Во многих случаях людей сажают и на 10-дневный карантин. Могу сказать, что здесь в Германии все довольно строго. При въезде все мои бумаги проверяли, перепроверяли. Когда я вышел уже, значит, в город, ехал там на поезде, на электричке, все люди поголовно в маске. При этом я только однажды услышал объявление по громкой связи о необходимости носить маски. Все люди носят эти маски вполне сознательно. Я бы хотел продолжить наш разговор о коронавирусе, несмотря на то, что довольно многие люди вели себя во время того разговора изрядно по-хамски. Ну, ничего страшного, я это перенесу. Если у человека нет других аргументов против сказанных мною слов, кроме того, что я, по его мнению, глупый, необразованный, я, по его мнению, повар там какой-то, значит, и больше никто. Если аргументы, это моя прическа, там, лысина, там, точнее сказать, бритая голова. Если аргументы, моя национальность, мой возраст, ну что же, это тоже говорит о том, насколько эти люди правы. Но задавалось очень много вопросов, ответить на которые я не мог, потому что они были заданы очень хамским образом. Например, что в мире ежегодно умирает огромное число людей от других заболеваний, помимо коронавируса. Вот официальные данные Всемирной организации здравоохранения, основные причины смерти в мире. Давайте посмотрим поближе. Поднесу вам, показываю. Ишемическая болезнь сердца, инсульт, хроническая обструктивная болезнь легких, инфекции нижних дыхательных путей, неонатальные патологические состояния – это смертность младенцев, рак трахеи, бронхов и легких, болезнь Альцгеймера, сахарный диабет, заболевания почек и так далее. Ну, давайте поговорим об этих причинах смерти. Доктор я или не доктор, здесь не имеет значения, потому что все знают, что рано или поздно каждый человек умрет. И если он абсолютно здоров, то с чего бы ему умирать? И у многих людей накапливается к 80 годам, 90 годам, потому что даже когда в 90 лет, 95 лет человек умрет, у этой смерти есть причина. Какая причина? Вот все, сердце состарилось, вот ишемическая болезнь сердца. Вот и у человека случился инсульт. Сосуды состарились, лопнули, либо закупорились в головном мозге, и человек прекратил свою жизнь. Практически все эти болезни, перечисленные в десятке дающих самую большую смертность, не являются заразными. И они не протекают настолько скоропостижно, как в случае с коронавирусом. Понимаете? Для того, чтобы получить ишемическую болезнь сердца, надо прожить достаточно много лет и еще и не следить за собой. Понятно, да, что почему весь мир вдруг озаботился коронавирусом? Потому что это изрядно заразная болезнь. Во-вторых, потому что в этой болезни тяжелые последствия и очень много летальных исходов. То есть люди от коронавируса умирают достаточно часто. Намного чаще, чем от простого гриппа. Хотя я могу вам рассказать, что в декабре 1916 года
И я и моя супруга перенесли грипп, а после этого гриппа у меня развилась, например, двухсторонняя пневмония. Супруга тоже очень тяжело болела. И вот весь Новый год, 17-й год, мы встречали лежа в кровати. Меня уговаривали лечь в больницу, я отказался. Наняли медсестру, которая приходила, каждое утро ставила нам капельницы, другие процедуры. И рассказывала, вот там мужчина в нашем районе умер, вот там мужчина, вот здесь, значит, там кто-то еще умер, там называет возраст. Я говорю, молодец, очень, очень хорошие новости, в кавычках. То есть умирали люди и от простого гриппа, и от особенностей, от его последствий, но от коронавируса умирают намного чаще. Люди требовали, значит, откуда ты взял эти цифры, с чего ты взял эти цифры. Показываю, рассказываю. Вот Яндекс, да, всем хорошо знакомый сайт поисковый. И вот здесь в правом углу этого Яндекса, пожалуйста, есть, значит, о коронавирусе. Московская область, коронавирус России и так далее. Вот как раз новые цифры вышли сегодня утром. Давайте посмотрим, как у нас обстоят дела с коронавирусом. 1235 человек погибло за вчерашний день. Знаете, это столько людей помещается в 6 небольших самолетов, как я вчера летел из Москвы в Дюссельдорф, либо в 4 очень больших самолета. Когда падает самолет, трагедия на весь мир. Когда тонет теплоход с таким количеством пассажиров, это тоже трагедия на весь мир. Сколько человек в «Титанике» погибло? Вспоминают больше 100 лет. Кино снимают. Трагедия «Зимняя вишня», которая до сих пор обсуждается. Пожар. 66 человек. Здесь погибло в 20 раз больше. И люди у меня спрашивают, да тебе-то какое дело? Ты вакцинировался, что, тебе же не опасно? А вот какое дело. Вот какое дело. Моя хата не с краю. Я не хочу, чтобы в России умирало каждый день по 1235 человек, которые могли бы еще жить да жить. Я не хочу, чтобы 2500 сирот оставалось в России. Я не хочу, чтобы 1235 вдов. Я не хочу 1000 матерей, которые хоронят своих сыновей. Вот какое мое дело. Я не хочу, чтобы люди умирали раньше времени. Поэтому я говорю о том, что необходимо предохраняться. Они говорят, а вот заражаются люди и после прививки. Напоминаю, коронавирус, первый его штамм появился 2 года назад. И год исследовали этот вирус. И когда китайские ученые предоставили данные всему миру об этом вирусе, очень быстро были созданы вакцины в разных странах. Везде, где существовали соответствующие институты, соответствующая наука развита была, везде люди на основе предыдущих наработок, на основе предыдущего опыта, понимая, что если это не сделать сейчас, то коронавирус будет расти в геометрической прогрессии, и были брошены все силы и были созданы вакцины. Не только у нас. В Америке, в Германии, в Китае. Если я какие-то страны упустил, пожалуйста, напомните. Были созданы вакцины. Говорят, невозможно создать вакцину так быстро. Но создание вакцин насчитывает свою историю более 200 лет. Первые вакцины были созданы в конце 18 века. 1780-е какие-то годы. Царица Екатерина своему сыну Павлу, будущему императору, поставила прививку от оспы. С тех пор наука о вакцинах, медицинская наука продвинулись, с тех пор случился некоторый прогресс. Если прогресс кому-то позволяет распространять глупости и писать гадости в интернете, на этом прогресс заканчивается, да еще покатушки на фокусе в кредит, то прогресс
в частности, вот компьютеризации, да, помогает науке существенно. Во-первых, оборудование стало другим. Да? У медиков появилось совершенно другое оборудование. У медиков появились компьютеры. Обмен информацией. Если раньше обмен научной информацией был возможен только при помощи бумажного письма, которое нужно положить в конвертик, его там языком заклеили, понесли в почтовый ящик, и через пару недель на куда-то дойдет, то теперь обмен научной информацией происходит в доли секунды. К сожалению, и обмен антинаучными глупостями тоже происходит за доли секунды и на огромные массы людей. Мне говорят о том, что спутник, непроверенный шмурдяк, жижа, колей ее себе сам. Дело в том, что спутник, вакцина, которая создана в России, наряду с другими вакцинами, применяется не только в России, но и в некоторых других странах мира. Вот в этом самом Яндексе, значит, можно вот здесь вот вместо слова «Россия» ввести любой регион России, а можно ввести название любой страны. Вот Аргентина. Посмотрите, какая картина здесь происходит. Коронавирус начался еще в начале прошлого года, у них не было ничего, не происходило ничего. Но к осени прошлого года число заболевших стало увеличиваться. Вот эта вот волна, первая волна пошла. Начали увеличиваться смерти. Аргентина относительно небольшая страна. И вот 484 человека, умерших за один день, конечно, для Аргентины были трагедией. Весь мир ждал появления этих вакцин. И вот эти вакцины появляются, начинают их применять. Тем не менее, вот здесь начинается рост. И меня спрашивают, как же так? Применяют вакцины, и вдруг начинается рост. Эти же самые люди обвиняли меня в незнании математики, в отсутствии логики. Дело в том, что количество заболевших – это одна функция математическая. Количество привитых – это другая математическая функция. Как распространяется коронавирус, либо любая другая заразная болезнь? Заболел один человек, пообщался с какой-то группой людей. Несколько людей заразилось от него. Допустим, 5. Просто для примера возьмем 5. Один человек заболел, заболело 5. 5 человек заболело, они заразили уже 25 людей. 25 человек заболело, они заразили 125. Дальше 625. И так далее. 3125. То есть рост заболеваемости происходит в геометрической прогрессии. Вакцинация. Возможности вакцинации, как правило, ограничены количеством выпущенных вакцин, количеством пунктов, где можно сделать вакцины, количеством медперсонала. Еще в некоторых странах количеством людей, которые желают сделать эту вакцину. Это называется арифметическая прогрессия. Допустим, в каком-то городе могут сделать ежедневно 100 вакцин. Значит, вот 100, 200, 300, 400, 500. А здесь тем временем растет 1, 5, 25, 125, 625, 3125, 15625 заболевших. Вот почему рос это число заболевших. Но я хочу обратить внимание. Смотрите на нижнюю цифру. Вот она, здесь написано 538. Давайте поближе поднесу. Число заболевших 32 291, очень много. А число умерших 553. А вот здесь число заболевших было там 10-11 тысяч, да? Вот 16 тысяч. А число умерших 438. О чем это говорит? Знаете, о чем это говорит? О том, что вакцина уже начала действовать. Причем вот этот пик заболеваемости, он пришелся уже на новый штамм. На новый штамм, который вырос внутри популяции людей, привитых, непривитых. О котором не было ничего неизвестно на момент создания вакцины. Я понимаю, что наверняка сейчас ученые работают над вакциной и от нового штампа. Но и старая вакцина помогает, уменьшает количество заразившихся от этого нового штампа. И старая вакцина облегчает течение болезни.
Если кто-то говорил о том, что практически полностью дает гарантию о том, что люди не заболеют, привившиеся вакцины, то говорилось о предыдущем штампе, а сейчас новый штамп. И тем не менее, при росте заболевших, ну, практически в 3 раза, да, в 3 раза количество смертей не увеличилось. Вот так начала работать вакцина. На сегодняшний день вы видите, да, какой график в Аргентине, где применяется в том числе и спутник. Непроверенная, сырая, жижа. На сегодняшний день в Аргентине умирает в день 7 человек, 8 человек, 39 человек в Аргентине. Это много. 21, 28, 25. Посмотрите, пожалуйста, сколько населения в Аргентине и сколько в России. Вот если бы у нас число заболевших там было бы, ну, примерно там 3000, а число умерших было бы 60-70, то все бы сказали: слушайте, ну это ерунда, это уже мелочи. Давайте все жить как раньше. При этом число вакцинированных в Аргентине существенно меньше, чем в других странах. Вот здесь можно ниже чуть-чуть посмотреть о том, сколько процентов людей вакцинировано в различных странах. В Аргентине вакцинировано 61,9%. То есть у них еще есть существенный запас. Вот люди говорят о том, что эта вакцина еще не проверенная, эта вакцина не прошла испытания. Только в одной России сделано более 100 миллионов доз вакцин. И 52 миллиона вакцинированы полностью. Хотя, как выяснилось, некоторые из них купили, а точнее приобрели сертификат на вакцинацию в результате уголовно наказуемого преступления, которое называется коррупция. Очень хотелось бы, чтобы эти люди были наказаны, как полагается, по закону. Какой еще медицинский препарат в течение года получили 52 миллиона человек в России? Какое еще испытание вам необходимо? Говорили, а где статистика о том, сколько человек заболело вакцинированных и сколько невакцинированных? Вот как раз за эти дни такая статистика появилась. Да, регионы раскрыли число попавших в больницы с ковид среди привитых. Это сайт РБК. Нет оснований не доверять этому сайту. Подмосковье. Кошмарная цифра. 18% из тех людей, которые в данный момент лежат в больницах Московской области, якобы привиты. Непривитых 82. Ну, например, вот в Кировской области написано, там относительный порядок. Из числа попавших в стационары выявили 3% привитых. А вакцинированные пациенты в 98% случаев болели в легкой и средней тяжелой форме течения заболевания. Среднетяжелая форма заболевания и легкая форма заболевания – это тоже не дай бог. Но 98% все-таки болели в легкой и средней тяжелой. И только 2% в тяжелой среди привитых. А теперь скажите, пожалуйста, вот вас не смущает эта цифра? 3% в Кировской области, а тут даже перечисляются регионы, где вот Иркутская, Ленинград, Липецкая область, там всего 1% привитых среди заболевших находится в больнице, а 99% не привитые. У меня есть одна догадка, я поделюсь ею. Хотелось бы, чтобы это было неправда, но похоже, что это так на самом деле. Московская область несколько побогаче, чем Кировская область. Здесь люди более богатые живут, более верткие. Сколько из этих 18% заболевших купили сертификаты? Как вы думаете? Да вот я думаю, примерно 15 есть. Кроме того, все эти дни карантина, которые объявили в последнее время, вот по 7 ноября,
Я, как человек, живущий в Московской области, видел, какие пробки творились на всех дорогах, которые ведут в дачные направления. Все тусовались по дачам. Для чего был сделан карантин? Дайте передохнуть больницам. Больницы переполнены. Говорят, а больница, там врач не пришел, я звонил, там 4 часа не приехала скорая, 7 дней врач не пришел. Так битком больницы. Больницы имеют свое конечное число, которое они могут обслужить. Врачи падают с ног. У меня есть знакомые врачи. Один из моих знакомых врачей – это очень хороший доктор. Он работал уже лет 10-15 вот здесь, в Германии. У него была здесь зарплата хорошая, у него здесь был дом, все нормально. Человек из России переехал в Германию, сдал заново все экзамены, прошел обучение, стал работать доктором. Когда он понял, что Россия находится в беде, это настоящий русский человек, он вернулся в Россию для того, чтобы помогать России, для того, чтобы помочь своим согражданам. Он на данный момент работает замглавврача по реанимации одной из ведущих больниц Москвы, которая занимается коронавирусом. Он говорит, Сталик, не могу я больше. Я не могу смотреть на то, как люди умирают у меня в руках. А тут приходят эти самые умирающие и говорят, да, у меня есть вакцина. 2 дня до смерти человеку остается. И он говорит, доктор, а вакцину-то я не делал на самом деле. А сейчас можно сделать? Вот многие рассказывают, что сделали вакцину, бах-бах, там и умерли. Был такой случай. На самом деле был такой случай. Вот в Краснодаре там целая семья умерла. Они все почувствовали себя плохо. Они все почувствовали себя уже плохо и сказали, ох, ну надо, наверное, сделать вакцину. А это у них коронавирус начинался. Они пошли и сделали вакцину. Вот так поступать на самом деле нельзя. То есть они пришли, обманули медсестру, которая там заполняла, либо доктор там с ними проводил беседу. С их слов заполнена была анкета о том, что они чувствуют себя хорошо, все нормально, делайте, давайте нам делайте прививку. И многие так поступают. Вот потом и тяжело заболевают. То есть человек начал заболевать, почувствовал себя плохо. Ну вот теперь, когда жареный петух уже клюнул в задницу, давай пойду теперь сделаю прививку. Вот это и приводит к таким случаям. То я хочу спросить, вот тут люди идут на прививки, да? До этого вообще в больницу когда-нибудь ходили? До этого вообще хоть раз анализ сдавали за последние лет 5, там, не знаю, там, кровь из пальца, мочу, блин, анализ сдавали? Знаете вообще состояние своего здоровья или нет? Между тем, есть система обязательного медицинского страхования, ОМС. И по ОМС любой человек, начиная там с какого-то определенного возраста, может проходить совершенно бесплатно обследование, полное обследование по месту жительства. Иди, тебе обязаны сделать обследование. Все, с головы до ног. Иди, вдруг у тебя какие-то там болезни начинаются. Все болезни лучше лечить, когда они только начинаются, а не когда уже ты совсем довел до себя там до цугундеры. Почему у этих людей не будет потом заболевания? Почему потом эти люди должны перенести прививку нормально? Прививка переносится точно так же, как прививка от гриппа. Вот мы с супругой тоже были, скажем, там, ну, не самыми умными людьми, никогда не делали прививку от гриппа. И каждый год, 2 раза в год минимум, значит, там сопли, кашель, все, температура, ну, грипп, перенесли. Между тем, когда-то, 100 лет назад, вот тот грипп, который вот у нас все эти последние столетия гулял, при котором мы все выросли, при котором мы жили, и который практически перестал быть смертельной болезнью, когда-то этот грипп унес там 50 миллионов человек, что ли, во время как раз вот мировой войны, гражданской войны, испанка, то, что называлось, инфлюенция, то, что называлось. Дальше человечество получило какой-то иммунитет по отношению к этому гриппу. Иммунитет был получен за счет количества переболевших и за счет вот этих потерь. Переболели, потери. Те, кто остались, выжили, получили иммунитет. И дальше человечество начало переносить этот грипп как, ну, можно сказать, условно, не смертельную болезнь. И от коронавируса есть такая возможность. Все должны по разу переболеть,
несколько процентов населения Земли умрет, а это миллионы, десятки миллионов людей, десятки миллионов людей, остальные получат иммунитет. То и то еще непонятно, какой это будет иммунитет. А потом будет новый штамм, опять смертельный. То, что бороться с этим новым вирусом абсолютно необходимо, я не знаю. Если человек, который... Есть такие люди, которые считают, что нет, не нужно бороться, тут им уже никто не поможет. Я, во всяком случае, сдаюсь, я пас. Были вопросы, что там в Германии, в Италии и так далее, а все равно заболевают люди, хоть там уже довольно много людей получили прививки. Вот Италия. Помните новости начала прошлого года? Наши даже МЧС туда послали, когда там огромное количество смертей было в Италии. Вот почти как у нас сейчас. 919 человек в один день погибло в Италии. При 6 тысячах заболевших. Все, всех закрыли по домам. Помните, они с балконов песни пели. И изоляция помогла. Вот идет дальше ровненькая такая кривая. Почти что нет умерших, почти что нет заболевших за время изоляции. А сколько можно изолировать людей? А люди должны работать и зарабатывать. Какая разница, от чего они умрут? От коронавируса или от голода? Открывается все. Все открывается. Бабах! Вот она, вторая волна. Огромная. Еще нет прививок, напоминаю. И 32 тысячи заболевших почти, что как у нас сейчас. Начинается тоже количество смертей жуткое. 822. По 1000 человек. 993 человека умирает в Италии. Это декабрь месяц прошлого года. Пошла прививка. И вот вторая так называемая волна. И заболеваемость меньше, и смертность почти что в 3 раза меньше. 380 человек, там какой-то там день 297, 529. Да? То есть, но смертность явно меньше, чем здесь, и явно меньше, чем здесь. Это начинает действовать прививка. Вот еще волна очередная в Италии, 4-я волна. Расскажу, какая она была. Это как раз август месяц. Да, мы посередине августа месяца приехали в Италию по семейным обстоятельствам. Мы приехали с супругой в Италию, проходим границу, там спрашивают: вы откуда прилетели? Мы говорим: from Russia. А, Россия, ну давай, иди. Никто мне ни ПЦР не спросил, ничего. Мы все это готовили, никому не надо ничего. И вот она, волна этих заболевших. Волна заболевших меньше существенно, чем предыдущие волны, но число умерших уже не такое. Здесь умирает в среднем 1% от заболевших. Если вот здесь число заболевших 6 тысяч, а умирает 7900, то есть число умерших больше 10%. Более 10% людей от заболевших умирало. Это что, не страшная болезнь? А здесь теперь, когда 70%, почти что 70% итальянцев вакцинированы, 1% смертности. При этом 30% все еще не вакцинированы. В Италии вакцинировали люди, в очереди стояли, люди ждали, когда им дадут эту вакцину. Значит, там у нас теперь есть родственники в Италии, даже люди, которым 75 лет, 60 лет, они ждали, когда наступит их очередь. 30-летний парень вообще вот в конце лета получил прививку. Моя дочь, которой сейчас, можно сказать, 23 года, она получила прививку Pfizer вот относительно недавно, там, может быть, месяц назад. Она спрашивала меня: пап, мне сделать Pfizer? Потому что она прилетала в апреле, дважды прилетала в Москву для того, чтобы получить спутник. Потому что в России спутником можно было привиться кому угодно, а в Италии по очереди, начиная со старших. И ее ровесники в Италии, ее сокурсники, где она учится в университете, ей завидовали: как тебе хорошо, что у тебя уже есть прививка. Результат: моя дочка, которая ежегодно подвергалась простудным заболеваниям, жива-здорова, не болела ничем, не чихнула, не закашляла ни разу.
Кстати, вот мы прививались последние годы и от гриппа, и от пневмонии. Вот после того, что мы перенесли в 16-17 году, когда я чуть не умер от болезни, от воспаления легких. Мы прививались, и за эти годы ни разу не чихнули даже. Вот, ни разу ничего. Я привился, как только появилась такая возможность. 26 декабря прошлого года я сделал прививку, первую часть, и я совершил ошибку, о которой я уже рассказывал, что я перестал предохраняться. И очень многие совершают точно такую же ошибку, как и я. То есть, да, я не умнее в основном, чем люди. Вот тоже очень многие люди, я получил прививку, все, теперь можно гулять. А купил сертификат, тем более можно гулять. По ресторанам, давай там на пляски, на дискотеку, во все тусовки. Нельзя было. Везде говорили, что получи прививку, получи вторую, пережди еще хотя бы пару недель для образования антител. И потом прививка начнет действовать по полной программе. А люди получают прививку и пошли гулять. Конечно, конечно. Антитела не образовались. Почему человек не должен заболеть, если он перестал предохраняться? Вот еще раз, вчера я проехал по Германии вот до сюда, до места моего карантина. Все в масках. Ну, все до одного. Есть прививка, нет прививки. В маске. Маска не полностью гарантирует. Прививка не полностью гарантирует. А, Соблюдение дистанции не полностью гарантирует. Даже карантин, вот такая вот полная самоизоляция тоже не полностью гарантирует. Но еду же мне принесут сюда. А вдруг на еде есть эти вирусы? Кто-то там кашлянул, а вот он там, этот вирус лежит, кайфует, ждет, когда попадет в человеческий организм. Но все это уменьшает вероятность. Вот взять солдат там на поле боя. Каска не гарантирует. Она уменьшает вероятность ранения и гибели солдата. Бронежилет, окопы, танк, что угодно, ничего не гарантирует. Все уменьшает вероятность гибели и ранения. Мы сейчас находимся все в положении, как будто взяли нас 100 человек, построили вдоль стеночки и сказали, мы сейчас тут, ребятки, постреляем, но многих не застрелим. Нет, ну 2 человека насмерть, сколько-то там раним, ну поваляешься в госпитале там, неделю, 2, 3, господи, боже мой. Что ты там, никогда у тебя кровь не шла, что ли, из пальца? Кто хочет стать в этот строй? Чтоб по нам стреляли. А по нам стреляет сейчас этот вирус. Количество могил, количество колумбариев растет. Услуги по кремации человека весной этого года стоили 45 тысяч, летом не хватило 100 тысяч рублей. Кому война, кому смерть родна. Теперь я задам вам вопрос, который будет очень обидный. Вот я отвечал на ваши вопросы до сих пор, а теперь задаю вам вопрос, который будет очень обидный очень многим. Китай. Страна, где все началось. Где живет 1 миллиард 400 миллионов человек. Ровно в 10 раз больше, чем в России. Вот их кривые. Вот их кривые. Посмотрите, сколько человек тут. Вот в июле месяце, когда пошел вот этот вот британский штамп новый, умерло аж 17 человек за день. Ноль. Тут вот все по дням, пожалуйста. Сколько человек заболело, сколько умерло. Каждое заболевание. Район подвергается оцеплению. Выявляет всех, с кем этот человек контактировал. Всех на ПЦР, всех на анализы, всех на карантин. Всех до одного. Всех изолируют. Ноль заболевших. Ноль погибших, извиняюсь. Вот так, вот, смотрите. Вот 9 октября умер один человек. Какая трагедия. В Китае в 1 миллиард 400 миллионов человек один человек умер от коронавируса. Вы думаете, китайцы придумали что-то новое? Точно так же человечество избавлялось от чумы и от холеры. Заболевших изолировать и лечить.
выживет, дай бог. Всех, кто контактировал, изолировать, не допускать к тем, кто здоров. Об этом написано и в Библии. Откройте Библию, откройте Второзаконие, книгу Левит. Там написаны законы, которые Бог дает человечеству. Если кто умер, и кому-то нужно похоронить этих людей, да, какой-то человек должен прикоснуться к этому трупу, отнести, похоронить его. Написано: омой после этого тело свое и одежду твою, и 3 дня ты нечистый будешь, не смей подходить к другим людям. О чем это говорится? Если бы тогда Бог начал говорить с людьми, говорил им, что вы, значит, там не знаете, но вот такие существуют мелкие микробы, бактерии, вирусы, которые вы глазом разглядеть не можете, кто будет верить этому Богу? Понимаете? Но было бы сказано ясно, что вот так поступайте. Сегодня тот, кто заболел, кто не болел, кто контактировал, пошел, сел в автобус, залез в метро, и сотни других людей заболевают. Мне пишет одна сволочь. Она считает, что, значит, я настолько богатый, что я живу там где-то на Рублевке, в Борвихе, как она пишет. Вы, говорит, там от нас изолированы, а как бы мне хотелось вас заразить. То есть вот есть такая гадина, которая хочет заразить других людей. И она пишет об этом в открытую. И люди совершенно забыли о том, что есть статья за распространение венерической болезни. А венерические болезни в большинстве своем не являются смертельными. Они лечатся. Я думаю, что пора вводить уголовную ответственность за распространение коронавируса, если человек сознательно его распространяет. Если человек сознательно не соблюдает карантин, если человек сознательно снимает маску и носит ее под носом, если человек сознательно пошел и купил сертификат. Это убийство. Это покушение на убийство. Более чем одного лица, 2 и более лиц. А как еще это трактовать? Объясните мне. Я не знаю, о чем думает Дума. Я не знаю, о чем думает наше правительство. Но действовать пора именно так. Многие люди говорят: вот у нас здравоохранение порушено, у нас такое. Ребята, в 2016 году, в 2017 году я и многие другие честные люди боролись с оптимизаторами в Москве. Началась борьба с 62-й онкологической больницы, которую хотели оптимизировать, и, ну, знаете, что было бы дальше. Мы в этой борьбе огромной ценой победили. Больница существует. Вы где тогда были? Депутаты вам не такие. Этих депутатов вам что, из другой какой-то страны прислали? С Луны они спрыгнули. Это ваши братья, ваши сестры, это ваши родные, это ваши одноклассники. Вы были хоть на одном предвыборном собрании с депутатами, с кандидатами в депутаты? Сходите на прием к этим депутатам. Напишите к ним обращение, они обязаны рассматривать, они обязаны работать со своими избирателями. Сделайте так, чтобы они служили нам. Вы ничего не хотите делать. Как вы голосовали? Вам не нравятся эти депутаты? Кто виноват в том, что именно эти люди стали депутатами? Вы ходили на выборы? Вы пришли в избирательную участковую комиссию и сказали тоже: я тоже хочу быть членом участковой избирательной комиссии. Кто в этой участковой избирательной комиссии находится? Разве не такие же люди, как вы там, не знаю, кто вот там, работники там местной администрации, учителя, там, директора школ? Это что, не наш российский народ? Что вы сделали для того, чтобы в России вообще жизнь стала лучше? Сегодня Россия находится практически в военном положении, когда столько людей гибнут каждый день. Еще раз, как 4 огромных самолета, как во время сильного землетрясения, как в крушении большого туристического теплохода.
Вот еще многие задают вопрос, говорят, после коронавируса очень много людей погибло, умерло. 52 миллиона человек получили обе части прививки в России. Ну хорошо, некоторые из них получили недавно, некоторые из них довольно давно уже. Давайте возьмем такую среднюю цифру. 30 миллионов человек. 30 миллионов – это население целой страны. Если принять, что человек в среднем живет 75 лет, значит, эти 30 миллионов надо разделить на 75, а потом на 365. Каждый день в стране с населением 30 миллионов 1100 человек умирает. Почему из этих 52 миллионов привитых людей не может быть смертей? Почему вы решили, что они получили прививку и после этой прививки умерли? Почему вы решили, что они умерли вследствие прививки? После не означает вследствие. Понимаете? По причине прививки. Давайте данные. Вы с меня данные требуете, я вам показываю. Принесите мне данные, цифры конкретные, статистику принесите. Болтовню вот эту вот там, что я там видел, я там знаю. Вот я видел, я знаю. А вы не видели, наверное, раз так рассуждаете. Наверное, вы пока еще не плакали о родных, о друзьях, о близких. Наверное, вы пока еще и сами не переболели. Нашлись такие, которые стали обвинять меня, говорят, ты продажный, ты продался, ты за деньги вот это все говоришь нам. Продажный? Ну, приходите, попробуйте купить. Посмотрим, кто кого. Я и рекламу-то продуктов и многих товаров сортирую очень тщательно. И от очень многого отказываюсь. От очень многих предложений. Если я понимаю, что этот товар может нанести вам вред, если я понимаю, что этот товар негодный, я не берусь рекламировать. Но я видел, что по телевизору некоторые мои коллеги, значительно более известные, чем я, уговаривают людей получить вакцину, предохраняться от коронавируса, поберечь окружающих. Если я узнаю, что хоть кто-нибудь это сделал не бесплатно, а за деньги, ну что я могу сделать такому человеку? Я обещаю вам, я с ним здороваться за руку не буду. С другой стороны, мне хотелось бы поговорить о тех людях, которые обвиняют меня якобы в том, что я вот за деньги продался. Ведь эти люди убеждены, что я говорю неправду. Они убеждены, что на самом деле я думаю по-другому. А вот за деньги говорю вот так. Русский язык очень точный. В нем есть очень много поговорок, пословиц, выражений. Часто люди говорят, по себе не судят. Не суди по себе. Почему так говорят? Да потому что каждый человек, когда он берется рассуждать о другом человеке, он себя ставит в его положение и думает, а как поступил бы я, находясь я на его месте. Так вот, выходит, что эти люди и сами готовы соврать, если им заплатить. Поэтому они обвиняют меня в том, о чем они сами мечтают. Они хотели бы получать деньги таким легким, простым способом. Только, ребят, я денег зарабатываю нормально, достаточно хватает. У меня их немного, но хватает, не кончаются. А вот лет мне уже скоро будет 60. И я думаю о кое-чем другом, не только о деньгах. Ладно, в этом деле Бог вам судья.
говорите мне, иди жарь мясо, шашлык, плов. Я это делаю отлично. Каждую неделю два ролика выходит, телепередачи выходят, книги раз в год выходят. Я свою работу делаю отлично. Научитесь делать свою работу так, как я делаю ее. Но указывать мне, что я должен делать, это хамство. За это все получили баны. За мат, за оскорбление все получили баны. Кроме того, многих из вас я уберег от того, чтобы вы не попали под статью 207 Уголовного кодекса Российской Федерации. Распространение сведений, которые могут нанести вред. Вы такие сведения распространяли. Вы такие сведения продолжаете распространять. Сейчас блогерам, всяким активистам, общественным деятелям выгоднее выступать против вакцинации, потому что 70% народа против вакцинации. Если кто хочет в следующий раз стать депутатом, то сейчас выгодно выступать против вакцинации, стать защитником народа таким, якобы. А на деле это все подлецы. Подлецы, которые приводят вот к этим смертям. Пусть они сходят в семьи тех людей, которые умерли от коронавируса. Меня спрашивают, а если человек умрет от прививки, ты готов нести ответственность? А вы готовы нести ответственность, болтуны? Вы готовы нести ответственность за 4 моих друзей? Может, окажете материальную помощь сиротам? Мальчик 13 лет в Волгограде остался без отца. 2 детей в Москве остались 9 лет, 11 лет без отца. Без хозяина остался очень важный для Чечни музей. В общем, баш на баш. Кто готов, тогда и я готов. Высказывайте свои мнения, пожалуйста, в вежливой форме. Не тыкайте мне. Мне скоро 60 лет исполнится. Не надо мне тыкать. Не надо мне указывать, что делать. Высказывайте свои мнения обоснованные. Вот я вам привел статистику, я вам показал цифры, я вам показал графики. И вы точно так же поступите. Время рассудит, время покажет, кто прав, но кто прав, показывает опыт человечества. Мы не болеем корью, оспой, не болеем десятками других болезней. Только благодаря вакцинации. Среди нас не курсируют практически такие болезни больше, как чума, холера, бубонная чума, проказа. От всех этих болезней ценой, неимоверной ценой человечество избавилось. Благодаря нормальным методам, которым следует Китай. Берегите себя, прошу вас. Берегите себя. Моя хата не с краю.